Эта осень очень долго длится, и если ветер не надумает стихать, пустые ежедневника страницы напомнят мне о ненаписанных стихах. Я все запомню, запишу, чтоб без усилия дала я сразу непридуманный ответ, когда бы меня правнуки спросили, какой же я была в 17 лет. К теме ночных стихов я очень извиняюсь, что я с листочка, потому что тоже свеженькая, горяченькая, новенькая. Я ложусь примерно в 2 часа ночи, потому что ночью вкуснее сигареты, потому что ночью корявые строчки наконец-то вылазят из губ поэта, и становится гулкой и тихой квартира, только слышно, ребенок сопит в подушку. Я стреляю словами, как пульками в тире, я беру свои мысли и чувства на мушку, потому что ночами сложнее отвлечься от глубоких и грустных самокопаний. Одиночество, время, судьба и вечность — молчаливая и глухая компания. Между полночью и началом рассвета бесконечная даль в бессонном тумане. Если в поисках старых и новых заветов шаришь в памяти, словно в дырявом кармане, как скупой ростовщик по малейшим крупицам взвесишь все свои «за» и особенно «против», чтобы еще раз подняться, снова спуститься и опять свернуть не на том повороте. И минутная стрелка движется дольше, промежуток минутный становится шире. Ночью поэт обязательно должен или творить, или дебоширить.